Эх, скукота! О, Грета, папина машина! Давай поиграем внутри, будем как водители. Давай, только сначала я пойду спрошу у папы разрешения. Ладно. Пап, можно мы со Стивеном посидим в твоей машине? Недолго. Ладно, только аккуратней там, ничего не сломайте. Конечно, папочка, мы аккуратно. Так здорово, Грета! Наверное, это классно быть водителем. Вот вырастешь и тоже будешь как папа водить машину. Эх, это же так долго ждать. Везет же взрослым. Грета, я кое-что придумал. Жди меня здесь, я сейчас приду. Я знаю, где у папы висят ключи от машины. Я только ее попробую один разочек завести. И все. О, Стивен, а вы что, уже наигрались? Нет, папочка, я зашел в туалет. Это все бутылка лимонада, которую ты выпил. Да, наверное. Ну, я пошел. Ну и куда ты ходил? Вот, ключи от машины. Сейчас я ее попробую завести. А что, тебе папа разрешил? Конечно, Грета, думай, что говоришь. Как же я без папы взял бы ключи? Ну ладно. Вау, как она шумит. Да ты, Стивен, настоящий шофер. А еще я умею вот так. Что ты делаешь, Стивен? Сейчас я прокачу тебя, Грета. Пристегните ремни. А может, не надо? Не бойся, Грета, я знаю, что делаю. Я крутой, Грета. Да, очень. А теперь тормози. Сейчас, сейчас. Ой, что-то педаль внизу не нажимается. Что же делать, Стивен? Мы угодим прямо в речку. Я не знаю, Грета. Что ты наделал, Стивен? Как мы теперь машину обратно вытащим на берег? Сейчас я ее снова заведу. Ну уж нет, с меня хватит. Ты и так уже дров наломал. Вылезай из машины. Фух, ну слава богу, вы целы. Что произошло? Кто угнал мою машину? Папа, никто не угонял машину. Мы просто хотели немного прокатиться и не справились с управлением. Вот тебе раз. А кто же сидел за рулем? Это я. Ты, конечно, молодец, сын, что сам управлял транспортом. Можно гордиться тобой. Но что-то я не припомню, чтобы я разрешал брать ключи, заводить машину и уж тем более ездить на ней. Вы наказаны, оба, на месяц. А сейчас марш домой. Эх, я-то думал, папа будет гордиться мной. И вечно за тебя мне попадает, Стивен. Вот это несправедливо. Все справедливо, ведь мы же с тобой брат и сестра и должны за все отвечать вместе.